Итак, продолжаем ремонт в квартире 70 квадратов, новостройка. Что у нас идет уже, какой процесс идет? Здесь стену эту обешумили, зашили с картоном. Здесь у нас короб выходит, здесь будет вверху керамогранит, снизу под цвет. Стены штукатурили все по маякам. Здесь, как я раньше говорил, мы эту перегородку убрали. Здесь будет кухня большая и гостиная. Батареи. Батареи мы заменили все. Стояли на батарее, трубы выходили с пола. Теперь мы поменяли все трубы по новой, чтобы сделать так, чтобы трубы выходили со стены, чтобы они тут не мешали, потому что полы и все остальное. Могли бы, конечно, подсоединиться к старым трубам, но одно но. Если мы подсоединяемся к старым трубам, нам нужны винтовые переходники, которые они останутся в полу, и через какое-то время они потекут. Год, два, три они потекут. Поэтому мы поменяли все трубы. Все по новой, на все батареи, все по новой трубы поменяли. Уже ребята уже заливают здесь. Так. Артур! Все. Итак, вот. Все, заливаем уже. Вот они, новые трубы. Рехау. Подключаемся на гребенку. Все разводим. Ну, тут то же самое. Труба идет на тот балкон. Там будет декоративная батарея. По санузлам мы еще не трогаем пока. Здесь не дошли. Вот они, трубы тоже самое идут. Вот она батарея. Вот она батарея. Выводится со стены. Стояли они, здесь маленькие батареи были, стояли они из пола. Чтобы не сделать, еще раз говорю, чтобы не делать здесь соединение в полу, мы ставим, меняем другую трубу. Новую. Батарею на 12 поставили, здесь пристроили гардеробную. Артурчик занимается электрикой, выводим всю электрику, опять же по новой. Потолки, все потолки будут обешумка. Да. Что еще у нас? Там, ребята, у нас штукатурят балкон. Вот Серега, Мария, все нормально. Так, балкон у нас штукатурится то же самое по маякам. Здесь мы утеплили и зашили гипсокартоном. Пятерка пенопласт, зашили гипсокартоном. Полы будут заливаться, здесь будет плитка. Углы эти будут выводиться все по маякам. Еще один балкон. Так, здесь заменили уже входную. Здесь перегородки, здесь будет шкаф большой. Пристроили с этой стороны, тоже сделали перегородки. Вот. Здесь тоже будет шкаф большой. Ну, здесь небольшой, с этой стороны большой. В этой комнате пристроили еще одну гардеробную. Все уже отштукатурено здесь по маякам. Здесь мы сломали выход на балкон, сломали, здесь будут двери раздвижные. Все отштукатурилось уже, все сделали. Осталось вывести трубы до конца, так как батареи еще нет, она под заказ 5-6 недель. Пока трубы не трогаем. Будет батарея с той стороны, здесь будет полы заливаться на балконе. Выходы под кондиционер трассы уже есть. Вот ее как делали. Вот она где выходит у нас, вот ее как делали. Под окном она будет. Все скручивалось. Так, батарея, как я говорил, вот здесь у нас будет стоять декоративная большая. И потом буду показывать, когда установим ее и посмотрим, что за батарея, как она будет выглядеть здесь.
все.